Не уделишь мне минуточку внимания? Прочь с дороги. Неужели тебе никто не говорил? Впрочем, неудивительно, ведь ты вела такую уединенную жизнь. Была бы ты горожанкой, мужчины крутились бы вокруг тебя и осыпали бы хвалами и подарками. Я знаю о мужчинах все, что нужно. И то, что многие из них готовы льстить, коль нужным то сочтут. Лесть была бы, если бы я преувеличил, чтобы доставить тебе удовольствие. А это чистая правда. Скажи, а женщины другие поддаются на это? Думаю, любой женщине приятна правда о том, как ее красота действует на мужчин. Скажешь нет? Я думаю, что эти удобрения полезнее были бы для огорода. Помяни мое слово. Когда-нибудь поймешь, что зря растратила молодость и красоту на горечь и подозрительность. Напомни взять тебя, коль выйдем в море. Тебе полезен будет жаркий воздух.